хочется вернуться вот еще к этому эффекту. Состав для скрытых полостей. Пытаюсь устранить эту вибрацию. По всей видимости, усилительная пластина здесь поставлена для того, чтобы крепить сиденье. Закладная гайка в нее упирается. Но пластина длинная. Наверное, какие-то еще крепежи были предусмотрены. Чтобы решить проблему этого бряцания, заливаю туда состав для скрытых полостей. Он вязкий. Совсем другой эффект.